Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества. Здравствуйте все, кто любит нашу телевизионную передачу «Искры камина». Здравствуйте. Сегодня необычная передача. Хочется всем напомнить, что 24 декабря – это день рождения нашего с вами любимого старшего товарища, человека, который создал эту программу, Виталия Абрамовича Вольфовича. На передачу приходит часто и много писем. Все они посвящены Виталию Абрамовичу так или иначе. Конечно, сделать отдельную передачу памяти этого человека хотелось давно, и мы, наверное, сегодня с большим удовольствием напоминаем вам, что день рождения Виталия Абрамовича 24 декабря. Ну а поскольку приходит очень много писем, конечно же, их все не зачитаешь. И вот к нам на студию пришло письмо, которое никак не разделить. Вот 4 страницы убористым почерком, и много текста, и столько души вложено в это письмо, столько смысла. И в основном все это посвящается Виталию Абрамовичу и дню сегодняшнему, и всему тому делу, чем мы с вами занимаемся. Ну, позвольте, наверное, зачитать письмо. Письмо от Ждановой Анастасии Степановны, Оренбургская область, Курманаевский район, село Сергеевка, с Оренбурга. Представляете? Здравствуйте, уважаемые ведущие всеми любимой передачей «Искры камина». Пишет вам ваша поклонница из села Сергеевка Оренбургской области, Жданова Анастасия Степановна. В далеком прошлом, когда началась передача «Играй гармонь», я увидела по телевизору Митрофановну в старом составе, где пели Геннадий Иванович Зыков, Николай Максимович, Иван Антонович Плешивцев, Валентина Гуряшина. Посмотрела одну, вторую передачу, и словно свежий летний ветерок ворвался в мою жизнь, вдохнув в нее тепло и радость. А лет 10 назад, случайно, включила канал «Челябинский Булат», «Челябинск Булат», где шла передача «Искры камина». Жадно, словно родниковую воду в летний зной, глотала слова из полюбившихся песен. Все оказалось для меня ново и интересно. Передача росла и расцветала на моих глазах. Появлялись новые авторы-исполнители. Но неизменным остается главное сердце передачи. Ее основной стержень, состоящий из писем, поклонников передачи, их теплых душевных повествований, воспоминаний, а главное – большое спасибо руководителю, организатору и вдохновителю всех дел и начинаний Виталию Абрамовичу Вольфовичу. Я предлагаю посмотреть песню в исполнении Виталия Абрамовича «Незабудка». Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли светлые легки. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо
мне напомнила цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда. Я напоминаю, что мы читаем письмо из Оренбургской области от Ждановой Анастасии Степановны. Много сделано Виталием Абрамовичем. Пройдена в жизни большая дорога. Многих нас сплотили и объединили вокруг своего любимого детища передачи «Искры камина». Все мы не вечны, но эта передача живет и будет жить веками. Как жаль, что уже полгода как нет всенародного любимца Виталия Абрамовича. Со слезами на глазах смотрела передачу, посвященную памяти Виталия Абрамовича. Светлая память о нем останется в сердцах народа навсегда. Пробудилась весна из метели и снега, только осень, рябин, все мерцает в саду, словно знак уходящего зимнего века, флаг любви, под которым по жизни иду. Горят рябины за окном, горят рябины, немые гроздья их то шепчут, то кричат. О том, что в жизни не бывает середины. Не в 20 лет, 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 не даже в 50. Не в 20 лет, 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 не даже в 50. вновь рукою коснусь я обветренных веток, словно прошлой любви ненароком коснусь, каждый миг переполненный радостным светом на весенних тропинках оставить боюсь. Горят рябины за окном, горят рябины, немые гроздья их то шепчут, то кричат. О том, что в жизни не бывает середины. Ни в 20 лет, Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. Не погаснет в ночи это тихое пламя, и последний мороз не пугает в саду. Через боль и разлуку, надежду и память с новой песней цветущей к рябинам приду. Я не хочу, чтобы эта песня замолчала. Рябины гроздья густо шепчут, то кричат. о том, что в жизни все сначала, все сначала. И в 20 лет,
И в 20 лет, И в 20 лет, и в 20 лет, и в 20 лет, и даже в 50. И в 20 лет, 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 и даже 50. Горел огнем я праведно и чисто, судьбу свою по глупости броня. Я мог бы так гореть еще лет 300, но сединой осыпала меня. эх, семена ты, семена, ты белым снегом не ложись, еще не выпита дна вся моя маленькая жизнь. Эх, седина ты, седина, ты белым снегом не ложись, ведь у меня всего одна единственная жизнь. Я песни пел с друзьями голосисто, аккордами сердечными звеня. Я мог бы так пропеть еще лет 300, но сединой осыпала меня. Эх, седина ты, седина, наша жизнь трудна и неказиста, и не бывает дыма без огня. Я мог бы так прожить еще лет 300, но сединой осыпала меня. Эх, седина ты, седина, седина ты, седина.
земная жизнь. Ну, вот этим письмом, о котором Геннадий Иванович сказал несколько слов, я тоже был вот искренне тронут и брал его домой, перечитывал неоднократно, потому что это действительно это вот крик души человека. И сейчас таких редко пишут письма, во-первых, очень большие, во-вторых, очень умные. И я хочу продолжить чтение этого письма. Не могу передать словами, каким это было сюрпризом, что передача «Искры камина» имеет свое продолжение. Молодцы, ребята. Но это уже в наш адрес похвала. Пишу с чувством глубокой благодарности вам, Геннадий Иванович, за ваши добрые дела. Как приятно и радостно сознавать, что в наше время полное безразличие, агрессии, зависти есть все-таки такие люди, которым не чужды отзывчивость, участие, доброе отношение к простому человеку. Теплей становится на душе после каждой передачи. После таких песен хочется жить и радоваться жизни. Так проникновенно, тонко, с душой может вести передачу только человек, влюбленный в жизнь, в окружающий мир с широкой русской душой. Дальше Геннадию Ивановичу посвящены строки, которые вот, автор письма написала сама. Я тоже не хочу их пропускать, я хочу вам зачитать их. Пусть же лучик надежды, веселый и светлый, бережет вас по жизни всегда и хранит. А характер ваш добрый и очень приветный, как всегда, всем и всюду лишь счастье дарит. Я считаю, молодость не является заслугой, а вот дожить до пенсии и быть кому-то полезным – это чудо, ради которого стоит напрягать свои силы и радоваться жизни. Вот, конечно, и мне, как коллеге Геннадию Ивановичу, очень приятно, что такие добрые слова, добрые отзывы в его адрес люди, простые люди, которые смотрят нашу программу и вот пишут нам такие письма. Вообще, самый такой добрый посыл, прежде всего, был, конечно, от Виталия Абрамовича. И мы, глядя на наши телевизоры, конечно же, вспоминаем этого человека, смотрим на своих любимых артистов, слушаем любимые песни. Вот эти песни, благодаря Виталию Абрамовичу, стали нашими спутниками жизни, что ли. Я предлагаю послушать какую-нибудь хорошую песню. Искры камина горят, как рубины, и улетают дымком голубым. Из молодого красивого юного стал я угрюмым, больным и седым. Из молодого красивого юного стал я угрюмым, больным и седым. Жизнь пронеслась в делах и заботах, жизнь пронеслась среди веселых пиров, и только под старой злодейкой подкралась сердцу больному шальная любовь. И только под старой злодейкой подкралась сердцу больному шальная любовь. Что же мне делать, коль юность утрачена? Что же мне делать, куда мне пойти? Но нет, не могу я с тобой, сероглазая, горем делиться и счастье найти. Лучше пойдем мы тропинками разными, счастье свое ты с другими найдешь, а я же пойду той тропинкой нехоженой, где ты меня никогда не найдешь. А я же пойду той тропинкой нехоженой, где ты меня никогда не найдешь.
ключа. Если полюбишь сильнее, чем меня, ну нет, не гаси в моем сердце пожарища, то, что сумела зажечь без огня. Но нет, не гаси в моем сердце пожарища, То, что сумела зажечь без огня. Далее Анастасия Степановна несколько слов нам рассказывает о себе. Ну, тоже очень трогательно было читать это. Я познакомлю вас дальше с этим письмом. Очень много пришлось пережить в своей жизни. Меня судьба частенько била, не церемонилась со мной. Как рано же, кого любила, переселился в мир иной. Я погляжу налево – пусто, направо – тоже никого. И на душе до боли грустно от пережитого всего. После всего пережитого я училась радоваться жизни заново. Горе медленно отступало, рассеивалось, становилось терпимее. Пишу, а на душе тихая печаль. Нет, на судьбу я не обижена, она воистину права. Душа моя до пепла выжжена, но вопреки всему жива. Но если мне особо туго, придут всегда без лишних слов на помощь верные подруги, надежда, вера и любовь. Ну и дальше Анастасия Степановна просит поздравить свою сестру Светлану Степановну Пимену с днем рождения и исполнить какую-то песню. Я думаю, что, конечно же, эту песню споет Виталий Абрамович, поскольку человек-то он был очень светлым, понятным, простым, всегда был для нас старшим товарищем, подсказывал, говорил не просто умные вещи, как он говорил. Послушайте, я вам сейчас умную вещь скажу. Виталий Абрамович был прекрасным музыкантом. Он разбирался во всех стилях музыки. Он был теоретически очень сильно подготовлен. Вот создание им передачи и бессменное руководство в течение 10 лет привело к тому, что передача имела практически самый высокий рейтинг на канале УТВ. Поэтому мы учились у него, и мы будем учиться у него, мы будем его помнить всегда, он всегда будет в наших сердцах. Ну и любимая его песня «Люба». Каждый вечер в новый клуб ходит с нами модница. Ну а кто из нас ей люб, даже не обмолвится. Люба, тонкая лоза, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. А вчера пришла беда, белою порошею, не успел я ей сказать все слова хорошие. Люба, тонкая лоза, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Я один лишь приобрел кольца обручальные, и летал я как орел, а теперь печальный я. Молодого паренька встретила голубушка, полюбила казака. Наша Люба-Любушка. Люба, тонкая лоза, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые.